Хочешь узнать, о чем говорит твоя кошка? Meowtalk, ИИ, переводчик с кошачьего. Эта невероятная нейросеть расшифрует любой кошачий звук за секунды. Делись этим видео с теми, у кого есть пушистый любимец. Звуки мур и даже самое тихое мяу. Meowtalk переведет все. Узнай, когда твой питомец просит еду, хочет играть или просто признается в любви. Больше никаких недопониманий между тобой и твоим пушистым другом. Скачать Meowtalk можно из Google Play или App Store. Не забудь подписаться на мой профиль, если хочешь больше интересных нейросетей и приложений. А еще у меня есть для тебя классный подарок. Список из 1000 нейросетей на все случаи жизни. Хочешь забрать? Переходи по ссылке в шапке профиля и запускай моего телеграм-бота.